Крывшихся террористов с территории филиала Алтайского госуниверситета спецслужбы обнаружили в заброшенном здании туркомплекса «Алтай». Здесь бандиты укрепились так, что понадобились силы всех служб, чтобы выкурить их из убежища. На объекте работали группы захвата, саперы, пожарные. Служба спасения Бийска приняла активное участие в спасении людей с высоты. В конце концов, благодаря слаженным действиям при штурме, террористов повязали. Всего в учениях было задействовано более 500 человек и до 60 единиц техники, в том числе авиация, беспилотные летательные аппараты, БТР, взрывотехническая станция УФСБ России по Алтайскому краю. В целом, учение «Метель-2018» завершилось хорошо. Все поставленные задачи выполнены, а по выявленным недочетам будет проведена дополнительная работа.